Привет зрителям, привет гости канала. Вы на канале на любителя, и сегодня мы приехали на рыбалку. Пока нет комаров, погода не совсем, еще солнце не вышло, из-за туманно, не совсем жарко. Сегодня обещают вроде как 25 для нашей области, для нашего района Сахалина. Это душно, это не жарко, это душно при высокой влажности. Ну, в общем, сегодня мы пойдем на рыбалку. Вот вроде как красноперка пошла. Ну, у нас называют ее красноперка. Не знаю, как там, где ее называют по-научному. Попробуем половить. Сейчас накопаем червей. Далеко не пойдем. Находимся мы недалеко от моего поселка, где я живу. В общем, тут 2 минуты проехал. Пешком было идти лень, далековато. А на машине 5 минут. Сильно быстро. Ну, короче, приятного просмотра. Надеюсь, что-нибудь поймаю. Представляете, прям на земле вот здесь. Я думаю, что это, взлетел куличок маленький, и как будто бы подранок. А тут вот оно, гнездо. Не будем трогать. Я чуть не наступил на него. Вот такая вот. И улетела, главное. Я вот отсюда вот я спустился вот от этого дерева. И здесь вот наступаю, а он мне из-под ноги вот отсюда. И вот так вот туда вот, как будто как подранок полетел. Думал, птенец. Может, думаю, неопытный, летает, и за ней пошел. Потом возвращаюсь, думаю, пошел за ней, она от берега, раз, и улетела на ту сторону. Думаю, значит, от гнезда это приманивала, чтобы уводила, чтобы я за ней шел. Но завернулся сюда, а тут вот, оказывается, чуть не наступил на гнездо. Блять, комары уже ебут. Ай! Упала, блядь. Упала куда-то. За камни. Блять, комары. Не дают покоя, блядь. Собака. Мерге.
Комары, я думал, комаров не будет. Комары достали. Это червей тоже нет. Обычно возле речки по берегу копаешь, сразу черви есть, рыба есть. А это ни червей, никого. Это под камень. Вот. Мальма перед этим клюнула. Как у нас называют ее форель, но это не форель, это вроде как мальма. Опять же это, как сказать, народное название. Так.
заинтриговал меня. Вот здесь вот в ту сторону есть вот ручей, называют у нас его корейским. Заинтриговал меня. Вот я подошел вот здесь, вот в этой яме, вернее, на слияне вот здесь. Сразу мальму поймал. Вот я думаю пройтись туда, но там надо донку заряжать. Деревьев навалено много. Второй минус большой, это комары там сожрут, а я ничего не взял. Не ожидал, что уже их будет так много. Не знаю, половлю. Ну все, фу. Фу. Сейчас половим тут. Посмотрим, что будет дальше. Ну, в общем, половил, походил. Так, не очень. Знаю, уже настроения нет, куда-то идти. Не хочу ничего делать. Собака тут ходит еще, трется об ноги. Не буду больше брать. Ходит, что-то скулит по речке. Шараю, ходит. Ну, в общем, поймал чуть-чуть. Один раз пожарить с яйцами. Нормально. Погода. Солнце сейчас вылезет, будет душно. Надо уже домой идти все равно. По корейскому ручью поэтому прошел. Там одну подкаменку поймал. Больше ничего. Надеялся, что мальма будет, а что-то как-то вяло. Либо еще мало рыбы, либо, не знаю, рано, может не сезон, может не погода. Хуй, что это у этой рыбы на уме. Ну, как обычно, вчера и завтра. Сейчас поем. На. Что? На, намордник, на. Вроде и червей. Да, Гера, отойди. Вроде и червей это, ну, накопал, то есть были черви. И не клевало ничего. Нового постоянно насаживал, менял. И все равно что-то как-то не очень клюет. Не очень все как-то вяленько. Сейчас поедим. Ай, морсик тонизирующий на лимоннике. Порядок надо навести. Отдохнул, прогулялся чисто. Спонтанно сегодня вообще собрался. Думаю, лежал. Думаю, пойду схожу. Вчера вот соседка ехала, говорит, тут рыбу огромную ловят. Ну, думаю, поеду, съезжу, где там рыба огромная. Но я, получается, относительно речки ниже спустился. Ну, думаю, если вверху ловят, значит, ниже должна быть. Ну, она ехала вечером, ловили. Поэтому, ну, может быть, вчера ловили, а сегодня не ловят. Всю выловили. Ну, вот как-то так. Нашел ложку. Как-то так. О, дура. Решил, где фокус? Решил
что, попробую разведу костер. Там есть лупа, а есть вот такая вот беда, вот, огниво вот это вот. С Алиэкспресс заказал. Думаю, что лупа? Лупа когда солнце, ну сейчас солнце есть. Вот. Но как бы, а вдруг нету? В общем, сейчас вот надергаю этой травки. Как бы разводить не буду прям большой тут кострище. А так вот сушняк попробую поджечь. Просто самому как бы видел-то на просторах ютуба, как разжигают, а самому хочется. Сейчас мы опустим чуть-чуть так вот. О, видно? Видно. Нашкрябают, да, наверное? Спустя, короче, швыркал, понял я, что надо делать. Загорелось вот. Трава у меня тут видно, нет? Ага, вон видно. Понял я, в чем дело. Ну, в общем, немножко подрочившись, можно развести огонь с помощью вот такой вот беды. Надо держать подальше от травы и прям с большим усилием прям высекать искры, прям давить на нее сильно. И чтобы прям искры такие прям большие были. Когда загорится. И чтобы трава была прям мелкая, либо начальный этот розжиг, чтобы был прям мелкий-мелкий. Сухая трава, чтобы была прям наимельчайшая, вот так вот здесь, как нитки вот. Ее было достаточно, как бы много. Вот. Сейчас, может быть, получится, попробую, покажу. Вот. Загорелось. Видно, нет? Окей. Вон горит. Не надо ничего. Если ветра нет, то особо сложности никакой нет в этом. Да, если все сухо и нет ветра, то сложного ничего нету. Швыркай да швыркай. Я думаю, с берестой березовой будет та же история. Тоже поменьше ее надрать, потоньше, и она будет гореть еще лучше. Ну вот, заказывайте, и вдруг пригодится. В жизни всякое бывает, особенно те, кто ходит в походы часто. Спички там намокли, зажигалку потерял, а это вот может выручить, как говорится, в нужный момент и посушиться, и поесть приготовить. Ну а рыбалка наша на сегодня закончена. Кому было интересно, ставим лайки, подписываемся на канал, жмем на колокольчик, чтобы знать, когда вышло новое мое видео. Ну и до новых встреч. Пока.